Эсэх всегда был праздником объединения. Люди собирались вместе, чтобы вознести благодарность светлым божествам и попросить их о щедром и благословенном лете. Эсэх стал общим для всех народов, живущих в многонациональной республике, и заслуженно считается самым большим национальным праздником в России. Перед праздником стало традицией проводить в столице Якутии международные и всероссийские конференции и семинары, куда приезжают знатные гости со всей России и мира. В музейном комплексе «Россия. Моя история» прошла 3-я международная конференция «Города и люди. Коммуникация и цифровизация». Участники обсуждали, как повысить безопасность, организовать доступную среду для всех категорий горожан и повысить комфорт жителей. Конференция «Города и люди» проводится уже в 3-й раз. Год от года растет ее популярность, она проводится раз в 2 года. И вот сейчас мы видим, что 17 стран мира, 12 российских регионов, всего 295 экспертов по самым разным отраслям городского развития приехали сюда, в Якутск, обсудить вопросы развития городов, причем не только вот нашего Якутска, а в целом северных городов, в целом вообще развития городского. И тема, которая была заявлена, цифровизация и коммуникация, на мой взгляд, крайне важна. Искать пути решения тех или иных задач, которые появляются. Я рад, что вот такая конференция состоялась с очень высоким уровнем компетенции у экспертов. Июнь – священный месяц для народа Саха, поэтому всем гостям было предложено повязать салама на национальное дерево Ааллукмас. И это мой 5-й визит в Россию, и 2 года назад я совершил совершенно такую классную поездку из Москвы до Владивостока на поезде. Когда вы путешествуете таким вот способом, вы понимаете, что есть такая вот часть света, и вы понимаете, что есть республика Саха-Якутия, которую нужно обязательно посетить. Я в 1-й раз в Якутске, это очень чистый город и очень активные, энергичные люди. И я думаю, что я хочу приехать сюда еще раз. Несмотря на такую политическую обстановку, наши отношения, наша работа продолжается, потому что вот это город с городом, да, общается на таком вот уровне, субнациональном уровне. И вот так что работа наша продолжается именно между городами на этом уровне. Работа конференции велась по 4 сессиям. Городская среда, пространство общения, городские сообщества, новая культура коммуникаций, будущее экономики города в эпоху цифровизации, масс-медиа, информационные технологии и социальный институт. Вот, очень позитивно, очень интересно. И даже зашел эксперт, он говорил, вот я был на другой сессии, там все так серьезно, а вы тут хулиганите, бунтуете. Ну, журналисты, они всегда, да, хулиганят, бунтуют, они всегда не согласны, они всегда придумывают что-то новое, они всегда пытаются решить нерешаемое. Ну, вот такие вы. Очень хорошо, что вы такие же, у вас очень хорошие журналисты, очень такие свободолюбивые, неравнодушные. Все понравилось. Спасибо. Я-то в своем выступлении пытался, вот после чего, мне кажется, жизнь пошла, сказать, что у нас здесь есть проблемы, которые надо обсуждать, есть как бы реальности, о которых надо говорить, есть, наверное, конкретные лайфхаки, инструменты, которыми кто-то пользуется, у кого-то конкретные решения, как они вот там взаимодействуют с соцсетями. Они выстраивают там конвергенцию, а кто-то, вот как Якутск Вечерний, сказали, что они чисто вот бумагу делают классику, и они вот этому все не надо. Поэтому вот об этом, наверное, вот у нас получился такой круглый стол. Куда не денутся газеты, журналы, телевидение, интернет, это все будет существовать, но этому всему нужно как бы следовать вызовам времени и тоже каким-то образом меняться. Поэтому у меня вот за время 2 дня конференции выработался такой, слоган, что ли, что медиа – это среда, которая должна зарабатывать, а журналистика – это смыслы. И вот среда должна быть наполнена смыслами. Состоялась сессия Международной ассамблеи столиц и крупных городов, а по итогам международной конференции прошло пленарное заседание. По итогам работы всех панельных сессий были приняты предложения для включения в резолюцию международной конференции. В заключении был подписан ряд соглашений о сотрудничестве. Чего, мне кажется, пока нет, а должно появиться, кажется, что на днях, в связи с вопросами некоммерческих организаций, это такой подход к шеринг-сити, то есть объединение ресурсов города и возможность ими пользоваться всем жителям. Это касается и общественных пространств, и открытия каких-то благотворительных магазинов,
и создание разных тематических коворкингов, швейных, столярных, просто мест, где люди могут собираться и решать свои проблемы, которые они знают лучше, чем даже муниципальное управление. И вот этот вот переход к непосредственному управлению городом, вот это вот те вещи, которые в Якутске вот только-только проявляются. Если говорить о конкретных предложениях, я бы вот обратил внимание на коворкинге, и я знаю, что сейчас такая работа ведется. Важно расширить ее сразу с основания на всю аудиторию жителей, создавая возможности для, в первую очередь, самозанятости и поддержки хобби людей с дальнейшей их монетизацией. Вот это важный момент того, чтобы у человека всегда была понятная для него работа и понятно, почему он нужен городу. И вот это, наверное, такой вот важный момент вот именно того, что, о чем я говорил, горожаноориентированности. Ориентация на то, чтобы каждому жителю было комфортно жить. Приглашенные гости, участники конференции побывали на фестивале «Женщины долины Туймады-2018» в этнографическом комплексе «Усадьба Атласов». Городской фестиваль второй раз проводит общественная организация «Лига женщин города Якутска» при поддержке окружной администрации северной столицы. В нем приняли участие женские советы 15 городских округов. Были проведены конкурсные этапы. Конкурс «Визитная карточка», «Веселые старты», конкурс кулинарных блюд из натуральных продуктов, выставка прикладного творчества, конкурс «Молодая семья», а также творческий конкурс «Битва хоров». Наша организация «Лига женщин города Якутска» объединяет все женсоветы города, это 15 округов и пригородов. И вот второй год, сегодня уже с поддержкой окружной администрации, мы проводим такой праздник, такой знаменательный день для нашей республики, праздник ИСАХ, начало лета. Это фестиваль женщин долины Туймада. Наш праздник, наверное, больше всего призывает к тому, что нужно объединять все наши усилия, и только консолидация любых наших действий приводит к значимым результатам, чем мы можем, в принципе, похвастаться. У нас очень много проектов, которые наслышаны в городе. Самые яркие – это Тырчи-центр и фестиваль «Мам-малыш». И вот надеемся, что фестиваль «Женщин Туймада» тоже будет столь ярким событием для наших горожан. Прошел обряд алгыз хозяйки усадьбы Валентины Атласовой. Участники конференции «Города и люди» были приятно поражены сплоченностью и активностью якутских женщин. Впервые я попадаю на этот замечательный фестиваль женщин. И, конечно, впечатлена очень, потому что я бы сказала, что здесь есть что показать не только России, но и всему миру. Это любовь к своей родине, это любовь к людям. Это необычайный колорит, и для меня это масса впечатлений, огромных впечатлений, потому что здесь сохранена культура народа, и здесь видно, как народ открыт для дружбы, сотрудничества для других народов, как России, Европы и мира, и, конечно, это достойный пример для того, чтобы сюда приезжали как можно больше народов из других стран, мировых стран, и делились своим опытом. Поэтому я считаю, что эта площадка, она заслуживает очень большого внимания, и мы будем этому содействовать. В этом году один из самых главных и масштабных национальных праздников Республики Эсех Туймады прошел в местности Усхатын в 21 раз. По доброй традиции народа Саха всех гостей встретили обрядом очищения. Благословение гости Эсеха получили и во время красочной церемонии открытия. В первой части торжественного представления состоялось очищение тюсюльге. Во второй части был проведен обряд алгыз. Зрителям также были представлены обряды поклонения священному огню и верхним божествам. Торжественное представление завершилось обрядом кумысопития. Всего в церемонии открытия Эсеха Туймады в этом году приняло участие 1200 человек. Наш народ, народ Саха, он пропускает через себя вот все, что новое есть в мире, через призму своей идентичности, которая основана вот на нашей тысячелетней истории, тысячелетних традициях. И вот тот же наш праздник Эсех, он еще некоторое время назад был праздником одного народа Саха, еще лет 10-15 назад. Сегодня это праздник всех жителей нашего города, нашей республики, вне зависимости от национальности. Он объединяет людей. И это вот как раз мудрость нашего народа, который, пропустив через себя вот новые веяния, новые тенденции, тренды, смог изменить свой праздник
Некоторые нас тоже критикуют, консервативная часть, что вот мы что-то изменяем в праздник и так далее. Но на самом деле нет более сегодня канонического и более правильного проведения эсэха, нежели чем эсэх Туймады. В церемонии открытия также приняли участие почетные гости республики и участники международной конференции «Города и люди». Те, в общем-то, почти 15 часов, которые мы добирались из Израиля до Якутска, они, конечно, себя оправдывают, потому что нам, по крайней мере, так просто говоря, здесь очень нравится. В Израиле практически все города малые, потому что у нас и страна-то очень маленькая. И у нас есть, скажем, совет местной власти, который объединяет почти 70 населенных пунктов, городов и поселков и так далее. И такого плана конференции проходят каждый год, и на которых решаются очень большие проблемы, в основном социального, конечно, порядка, а во-вторых, просматривают, конечно, перспективы развития этих городов. И вопросы ставятся практически, если не сходные с точки зрения специфики, то во многом понятные. Потому что у городов, несмотря на все их географические, там, скажем, разницу на социальную, на, может быть, демографическую, все-таки есть свои общие проблемы, есть, наверное, общие законы, по которым они развиваются. И мне кажется, что именно формат международной конференции, он очень важен с той точки зрения, что вот именно тот опыт региональный в каждой стране даже, может быть, он по-своему может быть полезен и в других странах, потому что какие-то наработки, которые уже были сказаны, уже сделаны, получены, апробированы, они могут быть применяться. Не всегда следует придумывать что-то новое. Иногда, может быть, есть смысл позаимствовать что-то полезное у соседей и просто применить это творчески к своему региону. И тогда, мне кажется, что это будет и быстрее, и дешевле, и, главное, эффективнее. И те наработки, которые сделаны на круглых столах и на сессиях, которые проходили, они, конечно, лягут в основу развития не только Якутска, но и других городов нашей республики. Более того, они лягут, конечно же, как мне уже сегодня специалисты говорят, и на стол уже руководителям других северных городов России и в целом вот всего севера мира. Эсэх Туймады 2018 года стал единением всех людей, которые собрались в эти дни в священной местности Усхатын. Во время открытия мрачная погода сменилась солнечной через несколько минут после того, как прошел обряд благословения. Это подтверждает, что боги как никогда близки к земле и слышат молитвы якутян.